Нюшка. Нюш, ты не хочешь опробовать новую конструкцию? Сделала для девчонок. Симба, догадаешься? Пошли пробовать. Пошли. Иди. Симбишка. Ну давай. Оп. И туда скажи, я могу, и обратно могу. Я скажу, уже попробовала, да, Симба? Понравилось тебе? Ой, что это такое? Бумажечка какая-то на потолке была. Симбулька, ну давай. Что, спускайся? Давай, давай, давай. По чуть-чуть, потихонечку спускайся. Давай, давай, пробуй. Нет, говорит, лучше обратно. Ой, нет, нет, я лучше вперед. Ой, нет, назад. Спасите, помогите. Давай, давай, Симбулька, не бойся, тут мягкая перинка тебя ждет внизу. Давай, ну. Новое развлечение. А то больно заскучала у нас Симбулька. Надо что-то ей творить все время. Ну, пусть вот лазит. Интересно, скажи, да? Ну, в крайнем случае, скажи, на шторе повисну. Мамка, ты меня не будет ругать. Скажи, я знаю, уже опытная. Да, Симба? Мне тут, скажи, все можно. Лапочка моя. Интересно, скажи, да? Нюшка, ты не рискнешь, что ли, туда полезть? Нюшильда. Под самый потолок. Ну что, Симба? Наверняка там бы Луняшке понравилось, потому что в уединении можно укрыться. Ну, посмотрим, может быть, все-таки и залезет тогда она тоже сама туда. Давай, Симба, ну. Что? Снова скажи туда, что-то я хочу, да? Смешнулька. Нюшка, Нюш, не хочешь ты туда попробовать залезть? Ну, Нюшильда, нет, не рискнешь? Нет, скажи, я вот лучше на своем любимом кружочке. Скажи, я никуда не стремлюсь, никаким высотам, ни под какие потолки. Скажи, да, мне и тут неплохо. Любимки. Да, Симбулька, да. Симбулька. Ой, ой, что это такое, Нюша? У тебя любовь, что ли, проснулась? Шейку ты мне свою показываешь. Ну, погладь мне, скажи, мама, погладь за шейку. Да, моя зайка? Да, моя конфетка. Нюшка. Мягкая такая. Нюш, твой, что ли, пух летит? Не пойму. Я вроде тебя вычесала, да там нет, не было ничего особо. Что? Иди попробуй. Забыла, что ли, ты? Скажи, я забыла немножечко, да, с какой стороны забираться. Надо немножко ее направить. Ну что, Симбулька? Оп! Оп! Ну как тебе, Симба? В новых апартаментах? Очень, скажи, даже весьма мне понравилось, да? Симба. Симба. Да ты моя зайка. Да, скажи, мне здесь нравится. Ух ты моя лапонька. Ты же моя лапонька. Хищнишка. Теперь ты у нас ответственная за елку. У меня здесь елка еще осталась.